все то, что в жизни происходит с нами, мы как-то странно делим пополам. Если радость, празднуем с друзьями, а с бедой приходим к матерям. Заняты работой и делами, день за днем в потоке суеты мы не часто думаем о маме. Слишком редко дарим ей цветы, и свои болезни носим к маме, и обиды к ней идем делить, и морщинки ей рисуем сами, позабыв прощения попросить. Мы так редко маму обнимаем, разучились маму целовать, позвонить порою забываем, некогда письмишко написать. Ну а мама все равно нас любит, что бы ни случилось, не предаст, все простит, обиды все забудет, руку, душу, сердце все отдаст. И когда от мамы уезжаешь, отогревшись у ее любви, ты шепни: прости за все, родная, и прошу, подольше поживи.